Опять погнал ее. Зараза. Невеста, невеста, иди ко мне. Иди. Иди сюда. Иди. Иди, моя хорошая невеста. Иди, моя девочка, иди, красавица. Невеста, невеста, невеста. Иди. Ну, иди. Давай с тобой хоть поздороваемся. Привет. Кавалица красавица. Она чистая была. Были все чистые, красивые сегодня. В связи с такими погодными условиями. У нас на улице прямо весна. Все грязные. Ох-ох-ох. Стоп. Пру. Пошла. Пошла. Пру. Сказала тебе. Пошли. Эти носятся. Здесь тишина. Притаились. В ожидании какого-нибудь чуда. Кто у нас тут? Невеста Ириска. Алену сегодня поставим. Пускай немножко постоит, отдохнет. Тёщенька наша, старушка. А, не, это же вишня. Кстати, судя по всему, вишня покрылась. Бочок как-то мне уже кажется подрос. Да, да, да. Вот. Если получилось сие чудо у нашей вишни. Вишня. Девушка, она у нас такая, с норовом. Вот, если это действительно случилось, то должен быть красивый же ребенок, потому что по цвету с громом они очень сочетаются. Вот. Вроде бы она не гуляет. Как-то так. Приходите. Будем что-нибудь показывать. Смотреть будете. Ходите ко мне. Что ты, хорошая 45-14. Красавица. Цвет. Цвет, девки. Ну так. Всем спасибо. Большое. Ой, пока.